Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа Эдиля Асланбета о внешней политике и международных отношениях. Сегодня мы будем говорить об очень важной, актуальной теме для всего мира. 6 января 2021 года в США прошли события, которые весь мир не ожидал. Для всех это было шоком. Могла быть любая другая страна, но никак не сверхдержава, никак самая сильная демократия. Произошел штурм Капитолия, сторонники Дональда Трампа. И в какой-то мере, по мнению демократов, это спровоцировал президент США Дональд Трамп, выступая перед митингующими, призывая их. И даже демократы, выступающие в Конгрессе США, они заявили о том, что это были призывы к восстанию. И мы сегодня видим, что несколько часов Капитолий находился в руках митингующих, потом они были выведены, есть человеческие жертвы. Но самое главное, что это было неожиданно для всех, была международная реакция. И сегодня мы будем говорить о штурме Капитолия и уроках для мира. Для обсуждения этой темы мы пригласили члена Кыргызского совета по международным отношениям и безопасности, известного политолога Кыргызстана Алмаза Таджибая. Здравствуйте. Здравствуйте. Алмаз Мырза, вот вам первый вопрос. Вообще, как вы оцените то, что произошло 6 января в США, штурм Капитолия, и вообще какие далекие последствия это имеет? Ну, естественно, это неоднозначное событие, которое встряхнуло весь мир, особенно и демократически развитые страны, потому что против демократии, то есть уже говорят, да, то есть это был покушение на демократию, да, во всем мире осуждает. Почему? Да, европейские страны, лидеры тоже осудили, даже сами в Соединенных Штатах Америки республиканцы осудили действия Трампа, который призвал к мятежу, чтобы помочь своим в Капитолии взять, и брать Капитолий, или помешать. В этот день уточнялись Конгрессом, будет ли, то есть они должны были по закону уточнить утвердить победу Байдена, да, Джорджа Байдена. И вот они пытались неким образом помешать, я не знаю, то ли проникнуться до этого и порвать там все эти документы. Потом Трамп мог бы долго еще волатильно тянуть время, да, и не признавать итоги выборов. Поэтому эта попытка не удалась, несмотря на его призыв через соцсети. Кстати, его в социальных сетях заблокировали в Твиттере, там, в некоторых соцсетях, где много его были сторонников. Да, поэтому это неординарное явление. Но что еще характерно, Соединенные Штаты Америки быстро справились и выгнали с Капитолия, и до сих пор она охраняется. И даже Национальной гвардии, чтобы не было снова провокаций, потому что сторонники, которые пришли поддержать, сторонники Трампа, которые пришли 6-го поддержать и недовольство выборами, там есть сторонники разные. Но мы знаем, что если у Байдена электорат более образованный, будем говорить, да, у республиканцев традиционно это однодомные, одноэтажные населения, американцы, да, которые верят в всякие теории заговоров, даже инопланетян, в общем, радикалы разных мастей. Вот они и пришли, и основная масса, они не верят итогам выборов, потому что Трамп убедительно им объясняет. Они верят лидеру, который для них кумир в некоторой степени. Да? И этот показало, что они пришли и захватили. А это не было еще с начала XIX века, когда англичане пришли и подожгли Капитолий, да, и с тех пор снова возобновилось. Вообще, почему так произошло, что вдруг все-таки мы знаем, что США это сильная демократия, и сам штурм Капитолия, может быть, никто не ожидал, потому что все-таки это же Конгресс, и там конгрессмены, которые избираются большинством населения страны, и, как американцы сам говорят, Конгресс это дом народа. Он всегда открыт, тоже легко проникнуть, ты покупаешь билет, заходишь только через металлодетектор, гуляешь спокойно, естественно. В чем был смысл вообще штурмовать? Зачем это сделано было? Но единственное, то, что я тоже читаю из открытых источников, единственное, это чтобы там Палата представителей, я так понимаю, Нижняя палата, чтобы она не утвердила победу
Потому что они должны были, вот вначале говорить... Они верифицировать Да, верифицировать, да, коллеги выборщиков, да, да? коллеги выборщиков, которые отдали голоса, и там ящики, они вот доказательные эти голоса были в двух ящиках традиционно, за демократов и за республиканцев. Вот они должны были еще раз вскрыть и верифицировать, там, утвердить, да? Вот, я думаю, что была затея, чтобы до этого помешать, и поджечь, я не знаю, уничтожить эти документы. Вот идея. Да, вот для этого. И поэтому Трамп двинул, ну, через Твиттер нужно помочь нашим сторонникам, то есть к этому. Но мы знаем, что быстро были эвакуированы конгрессмены Соединенных Штатов Америки, все какие нужные, необходимые документы спрячены, несмотря там на спикера палаты были ворваны, ну, эти, которые фотографировали, но их тоже сейчас преследуют, имеется в виду, привлекают уголовную ответственность, и сказать, что в Америке четко работает механизм, все законы, невзирая. И даже мы знаем, что... Вот... Ему удалось захватить вот эти коробки, ящики, которые... Нет? Нет. А почему? Но они же эвакуировали быстро, я же сказал. То есть сотрудники Белого Конгресса США они убрали, и да? служба охраны. То есть смыслы теряются. Да, и они уже ворвались уже после, но какие-то места не удерживали. Почему это вообще возможно было? Это для всех мира шок, то, что это было вообще... Ну, я понимаю, там какая-нибудь, как они говорят, как Джордж Буш-младший сказал, это возможно было в какой-нибудь банановой республике, да? Или в стране, не состоявшейся демократии. Ну, почему это произошло в самом центре вашей самой сильной демократии? И вот штурм такой, это же был шок? Можете объяснить, в чем причина? Это психология, народ, который как бы их призывает лидер, и ну, как бы вот призвали, и тем более там кордон охранял. Никогда без разрешения в Америке, я хочу напомнить, что американцы носят оружие, там, согласно своей поправке. Да? Первый Конституция. Да, и тем более госорганы, если без разрешения входишь, тебе могут просто застрелить. И это они знали, но каким-то образом кордон прорвались. Они, вы помните, там показывали, они через вот добрались через разные стены, да, там даже не решетки, а через стены. Ну, с разных сторон они заходили. Да, разных сторон, и где-то они проникли, и все, и толпа побежала, а тем более там у них закон, внутри можно стрелять, снаружи нельзя стрелять. Ну, да, закон, да. Да, и поэтому, когда они ворвались, и те охраняли телохранители своих где-то важные моменты, и вот мы знаем о 4 убитых. Ну, всего их 5 человек погибло, да? Нет, 5-й был полицейский, который... От ранения погиб? Да, от ранения. Но... И даже были обнаружены бомбы самодельные, да, или коктейли Молотова. То есть это был где-то уже или спланированный, или, ну, это следствие потом докажет, да, или это было, имело место, ну, такой неразберихи, да, спонтанно были организованы, но, по крайней мере, они было, и, конечно, весь мир, и даже американцам сейчас стыдно, да, то есть, но не сравнить, допустим, с другими странами, они быстро пресекли и привели порядок. Конечно, это было ужас, это весь мир смотрит на Соединенные Штаты Америки, и я вот вначале говорил, что тоталитарно-авторитарные страны, где не демократические страны, приводят в свою пользу. То есть это для них все-таки пример будет, они всегда будут указывать, видите, что... Укрепление своей власти, да? Вот к чему приводят митинги, то есть против свободы. Мы можем сказать, собрания. что это в какой-то мере подвергает демократические принципы, вот это удар все-таки по демократии, что, как вы говорите, тоталитарная система, они будут в информационной войне использовать и говорить, что, видите, в США самой сильной демократии штурмуют, а вы хотите это такой негативный пример. Да, это очень такой тяжелый удар по демократии, по имиджу Соединенных Штатов Америки. Но никто не ожидал, ни американцы, никто не ожидал то, что они приступят закон. Но они будут преследуемы, второй. И даже вот импичмент был объявлен за мятеж, за подстрекательство Трампу, и даже Мелания Трамп как бы осуждает. И вот мы знаем, что Нижней Палате представителей, да, которая утвердила импичмент, 10, сегодня он, кстати. Да, 10 республиканцев отдали. Теперь дело передается в Сенат. Мы знаем, что сейчас, как бы, я не знаю, когда эта должность придет, займет большинство голосов. То есть у нас конгрессмены и Сенат, и Нижняя Палата полностью теперь за демократами. Но
А 19-го выходит Сенат с каникул. До 19-го они не могут рассмотреть, остается до иногда... Какой смысл? Человеку осталось буквально, ну, сегодня 14 января, осталось 6 дней, да, неделя. Ну, Какой смысл там даже подвергать... один день, да. Какой смысл, да, импичменту подавать это? Вот в чем смысл? Дело в том, что как бы, ну, нелогично, да, ну, зачем импичмент объявлять, для чего там? Если он уходит. Ради рисоваться, ради типа демократии, да? Нет, на самом деле, если будет объявлен впервые, а мы знаем, что с истории Соединенных Штатов Америки это 4-й раз импичмент, 3 президента, первый президент в 1868 году Джонсону был объявлен, второй в 1998 году Клинтону был объявлен, но успехов не имели. Ну там еще Да, Ричард и в Никсон 2019 был, да. году Трамп, и Трампу второй раз в 2021 году, да, объявляет импичмент. Что теряет? Он, получается, единственный, впервые в истории своего президента, который 2 раза Два объявили раза, импичмент. да, в истории. И если действительно импичмент ему объявят, он будет первый за всю историю Соединенных Штатов Америки, который получит импичмент. Когда объявляется импичмент, он отстраняется в последующем на выборные должности Соединенных Штатов Америки, на госслужбу, да, там, губернатора. Он не сможет второй раз претендовать на президентскую То есть должность. это крах да? политической карьеры. Это все, и Трамп сейчас рискует своими вот популистскими какими-то призывами, безответственными, да, стать в истории номер один, стать таким отрицательным президентом, который еще пошатнул устои демократии Соединенных Штатов Америки. Или во всем мире. Почему многие финансовые группы, банки, которые работали с Trump Organization, с его семьей, счета долгие годы, сейчас они прерывают отношения, контракты уходят, и это удивительно, потому что все-таки он миллиардер, и многие, есть города, которые отказываются, банки, да, вот мы видим JP Morgan, Citibank, там, Chase Bank, многие разные банки, которые, Signature Bank, которые говорят, ну мы не можем обслуживать их из-за того, что вот как бы произошел штурм Капитолия. С чем это можно объяснить? Что это общественное мнение такое в США или в чем? Почему так они делают? Да, на самом деле в демократических развитых странах общественное мнение играет большую роль. Потому что это деньги, то есть это может быть в наших неразвитых странах, да, там, ну, ничего не имеет. Для них это репутация очень дорого. И если ты, допустим, фотографировался рядом с криминалитетом или какими-то даже Трампом, да, к примеру, и с тобой могут уже не вести дела. То есть ты потеряешь огромные капиталы, и даже это может аукнуться на биржах, на разных там валютных, да. Поэтому вот мы знаем, что мэр Нью-Йорка отозвал контракт, связанный с бизнесом Трампа, да. Поэтому это все делается, чтобы мы не связаны, город не связан. То есть репутацию спасает. Если даже они республиканцы, они тоже отказываются от Трампа. Что это был вопиющий факт, шок, да, был? Конечно, Штурм вопиющий шок. Это равносильно фотографироваться или где-то, допустим, мафиози, да, за столом отмечать день рождения. Ну, у Трампа все-таки довольно большое количество правил, 75 миллионов за него голос отдали. Да, это довольно много. У Джозефа Байдена, избранного президента, 81. Общественное мнение меняется за последних ситуаций. Кстати, вот последние опросы говорят о том, что 50% американцев согласны с том, что президент должен уйти в отставку из-за событий на штурм Капитолия, да? Да, но в отставку как бы он уже проигран. Ну, досрочно Нет, имеется. есть 25-я поправка, там написано, за неспособность деятельности могут уходить. Но она уже не получилась, или да? вот привлечение, там, за привлечь за мятежу, да, подстрекательство. Ну, кстати, демократы в Конгрессе США говорят именно подстрекать к мятежу довольно серьезно. Серьезное обвинение, и ладно, Билл Клинтон, он там в 98 году дал ложные показания, да, за это привлекался. Поэтому здесь репутационно очень играет. Тут Америка, ну, мировая экономика, все связано с бизнесом. И если, допустим, какой-то бизнесмен или какой-то вот Deutsche Bank, да, который тоже отказывается, какие-то проекты, да, сотрудничает, ну, финансовым кланом Трампа, да, то есть это уже хороший сигнал. То есть они не хотят аффилированной быть Трампом, потому что он нарушитель закона или, по крайней мере, устоев демократии во всем мире. То есть он пошатнул, и он дал дурной пример, с одной стороны. И против демократии, я еще раз сказал, для авторитарных стран.
Поэтому они будут наоборот трактоваться. И это очень большой урон. Алмаз Мырза, такой вопрос. Вот какие уроки мир может извлечь от штурма Капитолия в событиях в США? Да, очень много. Во-первых, политические традиции Соединенных Штатов, они пример хороший. Да? То есть верховенство закона. То есть за любой проступок, нарушение карается законом, то есть или привлекается к ответственности, незыблемо. То, что покушение на государственные здания, да, без разрешения, это было без разрешения, тут уже тоже карается то, что те лица привлечены и даже дают обещанием выплатить гонорары, если они найдут участников этого штурма или в Капитолии беспорядков. Ну, да? Кстати, находят, да, их? Да, находят, они сами постили. Даже не жалея, там очень жестко. Но вот там все-таки, видите, многие говорят о том, что там были все-таки организации экстремистского толка, верящие в конспирологию, QAnon и многие другие организации. Какую-то роль они сыграли вот вообще? Конечно. Я говорю, у нас тоже сейчас много конспирологии, теории гуляет, да, и люди, скажем, люди, которые не читают, не могут объяснить простые вещи, есть теории заговоров, они в это верят, потому что там четко, ясно, понятно, кто виноват, кто не виноват. Людям простым понятно, им должны дать ответ, кто виноват, кто не виноват, да, и они верят в теории заговоров. А вот если такой думающий, мыслящие люди, критически мыслящие люди, которые много читают, да, они читают разные источники, такие образованные, да, естественно, они на это не пойдут. Я вначале об этом говорил, да, и поэтому очень большой урон был. И демократы, и даже республиканцы. В моральном плане авторитет, в моральном плане они думают, что нужно довести дело до конца, и нужно объявить импичмент, чтобы неповадно было. Вот уроки, да, уроки, наказание, да, она всегда должна быть неотвратима. И вот это они доказывают. И этот урок мы все должны То есть неотвратимость, неизбежность наказания, если ты нарушаешь закон. Да, во всех странах, и, допустим, у нас тоже события там сравнивать, конечно, это далекие, да, между небом и землей. Разные вещи, да. Да, разные вещи, там термин еще киргизацию ввели. Это неправильно, потому что у нас нету, к сожалению, неотвратимость наказания. У нас все на свободе. То есть и там больше сейчас даже, больше 50 человек поймано, да? Больше даже они оказываются у власти, поэтому этого нельзя допускать. Нам нужно строить правовое государство, четко по законам, не быть вне поля, вне законов. И каждая служба четко должны делать свое дело. Алмаз Мырза, как вы думаете, что будет будущее Америки? Мы сегодня видим прекрасно, что Америка расколота. Трамп, он все-таки имеет электорат, 75 минут 81, и буквально 4 года президентства он расколол Америку на 2 лагеря. И мы видим, что вы уже в начале передачи сказали, у них есть оружие, и в Вашингтоне введено чрезвычайное положение на случай, что может быть атака. ФБР сообщает, что возможно вообще во всех вооруженных какие-то конфликты, не дай бог, в каждом штате, и люди к этому готовятся. Вот ваш прогноз, что будет после того, как 20 января 2021 года, 12 часов дня, Джозеф Байден пройдет инаугурацию, и мы увидим будущее Америки. Ему придется бороться и с пандемией, и экономикой, и многие-многие международные дела у него есть. Как вы думаете, что будет в будущем с Америкой? Я думаю, что Соединенные Штаты Америки постараются пустить в анал Трампа и его сторонников. Никакой предвещающей революции не будет, потому что там 50 штатов и 50 штатов, у них разная власть, там некоторые губернаторы демократы, республиканцы, они не дадут, во-первых, у них федеративное устройство государства, у них не будет смены власти, там завтра там убрали Байдена, да, и республиканцы или Трамп придет, этого невозможно, потому что судебная система у них независимая, четко, они работают как машинка, да, то есть и при исполнительной власти, она не может повлиять в судебной системе вообще на нижнем уровне, на уровне апелляционном и Верховном суде, который пожизненно после 70 назначается, очень строго. Значит, все слушаются закона, судебная система, поэтому революция бунта это не получится, будет жестко на корню пресекаться, объявляться их террористами, если они даже убегут, найдут в любой точке планеты. Трампу дадут хороший урок, похлещено. Конечно, Байден сейчас должен восстанавливать демократию, пример во всем мире. Расколотую страну, да? Да, страну. А расколотость в чем?
Соединенные Штаты Америки всегда была расколота, если так вот слово, да, то есть разделена на сторонников демократов и сторонников республиканцев. И у власти тоже всегда есть, если первое лицо губернатора там республиканец, а демократ будет, заместитель вице будет демократом. У них такое устройство. Поэтому нельзя считать, что это разделенность к чему-то приведет. Она не приведет и не привела 6 января этого года. Но вот если так конструировать, Трамп, он останется в политической схеме, будет переизбираться в будущем, или он дальше будет как бы оказывать сопротивление, или вы думаете, не будет? Мне кажется, ему не позволят. Угу. Ну, 75 миллионов большая страна? Да, потому что когда уже его жена как бы признает проигрыш своего мужа, да, и осуждает каким-то действием Капитолии, да, сами республиканцы, конгрессмены, ну, даже для них был сенаторы, шок, да. они тоже осуждают действия своего коллеги, да, республиканца, лидера, поэтому нет. Ну, Трамп же, он показывал себя, что он не системный политик, он способен адаптироваться, менять, все-таки 75 миллионов человек, это же большой электорат все-таки, он может их направлять. Нет, потому что не за Трампом это стоит, а это стоит все-таки за республиканцами. А у республиканцев есть штаты, которые традиционные за республиканцами, да, там Техас, а там другие губернаторы. Но есть, не Трамп же. Партия его, ладно, республиканская, но он может создать другую партию, свою создать партию, изменить двухпартийную систему и выйти на выборы. Маловероятно, хотя об этом я читал, что-то такое было, маловероятно, потому что мы знаем в истории, много раз было попытки баллотироваться, и в принципе закон позволяет баллотироваться независимым так называемым кандидатам, которые они выдвигаются от других партий, я не знаю, там либертарианская партия, там партия зеленых, и в Штатах постоянно они участвуют. Это ошибочно, что Америка только два партийные, нет, она многопартийная, просто к финишу выходит их, две партии, они очень прочную позицию занимают, очень давно. Как-то вот штурм Капитолия, какой можно сделать? В дальнейшем может быть такое возможно или нет? А я думаю, что если жестоко накажут, то есть это не будет такой возможности. И смысл в чем? Если, допустим, вот 19-го придет и будет объявлять импичмент и помешать ходу, будут попытки. То есть все-таки прагматичность, и прагматичность 6-го проявилась. Они должны были помешать каким-то образом, я не знаю, там, отобрать вот эти доказательства, да, верификацию помешать, да, чтобы провести. Но они могут провести в другое здание. То есть бессмысленности, бесполезности. Ну, кстати, конгрессмены и вернулись потом вечером и провели... И этот же день. В этой же верификации провели, да. Да, продолжили и закончили. Поэтому на этот раз уже этой попытки не будет, я думаю, 19-го, 20-го. Конечно, сейчас правоохранительные органы очень к 20-му готовятся, перекрываются улицы, втягиваются там войска, силы, чтобы обеспечить, чтобы не было никакого терроризма. Еще нужно знать, много у Соединенных Штатов Америки врагов во всем мире. Можем мы сказать, что вот после штурма Капитолия теория демократии, вот демократический путь развития демократии, он уже потерял актуальность и не будет уже привлекательным? К сожалению, политические науки, да, форма демократии, демократическая форма, авторитарно-тоталитарная, да, самая сложная, но она людям приносит благосостояние в основном, да, то есть это потому что сохраняются универсальные права человека, то есть права человека не дискриминируются, и это возможно только при демократических странах. Я думаю, что демократия, она снова будет усиливаться, потому что она изъявила какие-то вещи, да, у нее очень такой изъянов много, но демократия, она остается в мире, человечество пока 4-ю форму правления не придумало. Поэтому или демократия, или не демократичная Это тоже сторона. один из периодов роста, да? Да, роста, и еще будет дальше. Я думаю, что Байден придет, он же сказал, он будет теперь во всем мире, он снова будет распространять в каждом доме, мы войдем и дадим вам демократию, да, типа, он это будет усиливать, и авторитет демократии во всем мире будет усиливаться, наоборот. И это был толчок хороший. Начало этого 21 года, штурм Капитолия, это хороший толчок для укрепления демократии во всем мире. Спасибо вам. Давайте вот на такой оптимистичной ноте мы закончим сегодняшнюю передачу. Большое вам спасибо, Алмаз Мурза. На этом программа «Саясат Хасайхат» завершилась. Мы говорили о штурме Капитолия и уроки для всего мира. До свидания.